Привет всем! Чингук из BTS официально был коронован самым популярным в мире айдолом K-pop, индустрии развлечений в смятении. Привет, ARMY, шепот из сердца мира. В истории бывают моменты, которые приходят тихо. Никаких взрывов, никаких заголовков. Просто тихий сдвиг, легкая рябь, превращающаяся в волну, затем прилив, который никто не может игнорировать. Сегодня один из таких моментов, потому что в глазах миллионов поклонников, артистов, мечтателей и сомневающихся мир выбрал не просто голос, не просто лицо, а душу. Чон Чингук официально был коронован самым популярным в мире айдолом K-pop, и история о том, как он сюда попал, принадлежит не только ему. Она принадлежит каждому сердцу, которое он когда-либо исцелил. Начало – мальчик из Пусана. Начало – мальчик из Бинбана, город, наполненный соленым воздухом и рабочими руками. Портовый город, где небо встречается с морем, мечты часто растворяются в волнах, не достигнув берега. Но один мальчик крепко держался за свои мечты. Не яростно, не дерзко, а тихо, как может только истинно верующий. Он не родился знаменитым, он не родился с уверенностью в успехе, он просто родился с тоской попеть, двигаться, чувствовать что-то настоящее. Этим мальчиком был Чон Чингук, и хотя мир его еще не видел, звезды уже знали его имя. В 13 лет большинство детей только начинали открывать себя. Чингук был готов оставить все позади, он упаковал свои мечты в сумку и ушел. Он покинул домашний уют, он оставил теплую еду и знакомый смех. Он шагнул в неизвестность, в беспощадную индустрию, в часы тренировок, сбитые ноги и охрипшие голосовые связки. Он был самым младшим, самым маленьким и самым тихим. Но внутри него горел огонь, не пылающий огонь, но огонь, который никогда не угасал. Даже когда дни были жестокими, даже когда ночи казались бесконечными, он упорствовал, потому что в глубине души верил, его должны были услышать. Дебют, шепот, превратившийся в крик. BTS дебютировали в индустрии, где доминировали гиганты. Их оттеснили, не оставив ни одного посева, не отполировали, не приняли. Но Чингук стоял на сцене со взглядом, пронизывающим сомнения. Он не просто выступал, он выживал. Он пел так, словно от этого зависела его жизнь. Он танцевал так, словно с каждым шагом разрывал цепи. Постепенно мир стал глух к остальному шуму, и фанаты начали замечать. В нем было что-то, тихая сила, буря за этими мягкими глазами. Он был не просто айдолом, он был чувством. Тень славы, цена любви миллионов. Слава – это не дар, это зеркало, которое показывает все, что ты любишь, и все, чего ты боишься. Когда BTS взлетели до уровня мировой суперзвезды, Чингук стал символом, золотой звездой, самым молодым участником с безграничным талантом. Но за закрытыми дверями давление росло. Свет становился ярче, а ночная тишина гуще. Однажды он сказал: «Я не всегда уверен в себе. Бывают дни, когда я смотрю на себя и задаюсь вопросом, достаточно ли я хорош». За каждой наградой стоит истощение. За каждым выступлением боль. Но Чингук не бежал. Он писал, он репетировал, он открывал свое сердце миру. Потому что даже когда он чувствовал себя потерянным, у него была неутомимая армия. Глобальный феномен. Чингук пересек континенты от Токио до Торонто, от Рио до Эр-Рияда. Одно имя звучит громче любого другого – Чингук. Он не говорит на всех языках, но люди понимают его по его глазам, голосу, его поведению. Он стал культурным мостом, эмоциональным убежищем, мировой иконой со скромным сердцем. Тренды TikTok, чарты Billboard, поисковые запросы Google, скандирование на стадионах – он не просто тренд, он целое движение. Движение, основанное на искренности, на росте, на грубой, болезненной человечности, такое, которое заставляет даже незнакомцев чувствовать, что они его знают. Непревзойденные цифры, данные легенды. Данные никогда не лгут. Чингук был самым популярным K-pop-айдолом в Google 4 года подряд. Его сольная песня «Seven» дебютировала на первом месте в Billboard Hot 100. Более 200 миллиардов просмотров с хэштегом «Решетка Джангкук» в TikTok. Его сольный мерч был распродан меньше, чем за минуту.
Vogue, Calvin Klein, Dior – все они выстраиваются в очередь не только из-за его внешности, но и из-за его ауры. И он все еще кланяется, он поблагодарил ее, она покраснела. «Я все еще учусь», — сказала она. «Я просто хочу в следующий раз добиться большего». Официальная корона самого популярного в мире поп-айдола, и теперь мир сказал свое слово. В историческом глобальном опросе, в котором приняли участие более 50 миллионов человек в 180 странах, Чингук был объявлен самым популярным поп-айдолом на Земле. Не по счастливой случайности, не только благодаря компании фанатов, а потому, что его влияние реально. CNN назвал его сердцебиением поколения, Time написал «Мир не просто видит это, они чувствуют это». Billboard назвал его голосом мировой молодежи. Это был не просто титул, это было признание души, которое дает безгранично. Мир отреагировал, армия праздновала. Когда было сделано объявление, мир взорвался, фейерверки в Бразилии, фрески на стенах в Индонезии, солдаты армии танцуют на улицах Сеула, большой рекламный щит на Таймс-сквер. Благотворительные организации в Африке от его имени, фанаты поют «Still with you» под Эйфелевой башней, а в маленькой филиппинской деревушке молодая девушка прошептала: «Он заставляет меня чувствовать себя принятой, чувствовать себя значимой». В этом сила Чингука – не только развлекать, но и исцелять. Его слова «когда мир остановится» стали утешительной мантрой. На церемонии вручения наград мирового уровня Чингук вышел на сцену, без антуража, без лишнего блеска, только он сам, его сердце, его голос. Он взял микрофон и замолчал. Толпа затихла. Затем он сказал: «Я не знаю, заслуживаю ли я всей этой любви, но благодаря вам я верю, что могу расти. Этот титул, этот момент принадлежит всем нам, не только мне. Пока вы верите в меня, я никогда не перестану петь». Звезда, которая выбрала быть Ханой. Звезда, которая выбрала быть человеком. В мире много звезд, но лишь немногие решают оставаться людьми. Чингук – один из них. Он не идеален, но он настоящий, хрупкий, смелый, любознательный, добрый. И именно поэтому мир любит его. Потому что в нем мы видим себя, свои страхи, свои надежды, свою тоску по удовлетворенности. Он больше, чем просто самый популярный кумир. Он – голос этого поколения. Молодой человек, ставший легендой, не силой, а любовью.